Говорит Москва. Последний час. Провал немецкого плана окружения и взятия Москвы. Поражение немецких войск на подступах Москвы. 16 ноября 1941 года германские войска развернули против... Кызля! Аравано борышки мы гали! Мені навбатым. Райсы трукуны коргим юк. Кеш вар гудек караганыдан. Кочганы... Joyam topolmaysan. Soling. Rais Turquni ko'rgani ketayotganing yo'q. Aravani omborga olib borasan-da, Rashid cholaqqa topshirib qaytib kelasan. Rais har kuni omborda. Yuklarni qabul qilib, keyin o'zi rayonga olib borib berayotganmiş. Tez-tez qimirla. Ос, Аджида! Буны ма отырыш! А буна қада норманы қачан тапшырамыз? Бар-бар. Шыла! Бар-бар бармейман. Фатима па, агер хоғылысыз, мина барышы мүмкін. Олинь. Болер из гея. Араван итарин, от киордан болады. Синчи! Davlatda mulki onayni mahriga kelganmi? Ahvoling og'irligini bilasanmi?
To'g'ri. Bir yerdagi odamlarimiz. Tushunchalikka bormasmiz. To'g'rimi? Lekin buni yo'li ham bor. Menga qara. Agar qaysarlik qilmasak, Ахр, мені хотіна, йок! Неге түшпейсан? Мені жет, мені жан, ау! Сен! Сен, давлет мүлкіні! Фронт үшін! Етістірлеткен хосылны! Йок кілмақчы болдың қастан! Чидепсан ба? Мені тейін кімадым! Йок, сен атайын қигансан! Сен! Фронттагы аскерларны, жон берип күрешеткен аскерларны рискыны кыймакчы болдың! Тухмат! Тухмат деген? Уна хамет йок! Менге кара түшүнсенчи, сени Сибирге сүргүн кылышым мүмкүн! Түшүнөпсаңбы? Унда көрө менге хотун бул! Ой, намарт! Ифлас! Ишкерге кир. Жим отур. А? Габлат басып, ухлап жатсызбы? Nima kerakdir, reis? Eshikni yoping. Eshikni yoping. Яныз нима қилганини эшиткандирсиз? Райондагилар мени жазолашди. Атайин қилмаганини яхши тушуниб турибсиз, кўрайсиз. Айниқса ҳозирги вақт. Айниқса ҳозирги вақтда. Бу саботаж. Нима? Сиз нима деб ўйлагандингиз? Давлат мулкини талон-тарож қилиш деилади бу. Сиз жиёнингиз ҳозирги пайтда фронтда жон берип, жон олатганларни охирги нонидан маҳрум қилмоқчи бўлди. Хўш, мен нима қилишим керак, а? Менга қаранг, рас. Биласиз, агар уким Фарҳод билан хотинини душман деб қамоб юборишмаганида Жамиланинг тақдири умуман бошқача бўларди. Менга қаранг, нима қилардингиз? Етимчага қўл кўтариб bu zolimlikka oxir. Bizga rahmingiz kelsin. Albatta. Bir joyi odam bo'lsak, shunday tashlab qo'ymayman sizlarni. To'g'rimi? Iloji bor. Iloji bor. Ha. Qanday? Mastur xola. Мені іштейін. Біріншіден, оч қомейсіз. Рузғарызды, унам тез томан боп қомейді. Икіншіден, хама ташвишлардан құтыласыз.
Uchinchidan esa... To'xtang. Nima demoqchi bo'lyapsiz? Nahotki tushunmayapsiz, Mastura xola. Uchinchidan, Jamilani menga berishingiz kerak. Xotinlikka. Nima? Xabaringiz bor. Yolg'izman. Uning ustiga farzandlarimga ham ona kerak. Ro'zg'or deganlaridek o'zingiz yaxshi tushunasiz. Nima deysiz, xola? Ket. Ye. Siz qizishmang, Mastura xola. Jahl kelganda aql ketadi. Aslida sizlarga haqiqiy erkak kishi g'amxo'rlik qilish kerak. Haqiqiy erkak. Birinchidan haqiqiy erkaklar frontda. Ikkinchidan Jamila unashtirilgan. Kuyov bor. Qanaqa kuyov? Qanaqa kuyov? Qani? Qayerda? Rustamni hali ham tirik deb o'ylayapsizmi? Ket. Rais, ket. Ket. Tinch qo'y bizni, ket. Yaxshi. Men ketaman. Lekin ertaga yana qaytaman. Tun hali uzoq. O'ylashga vaqt bor. Boshqa bunday imkon bo'lmaydi. Bilib qo'ying, xola. Bunday imkon boshqa bo'lmaydi dedim. Oldingizda nima kutayotganini bilayotgandirsiz. O'shanda, ey Mastura xola, men yordam bera olmayman. Ammajon, meni kechiring. Boshqa choram qolmadi. Ketsam hammamizga yaxshi bo'ladi. Ota-onamdan keyin siz meni oq yuvib oqtiradingiz. Hech kimdan kam qilmadingiz. Siz tufayli mehr oqibat, muruvvat nimaligini bildim. Afsus, urush bo'lmaganida men hozir yoningizda bo'lardim. Rustam urushga ketmagan bo'lardi. Bizga hech kim yomonlik qila olmasdi. Sizga yordamchi, tirgak bo'lish o'rniga ketishga majbur bo'ldim. Balki xato qilayotgandirman. Lekin raisni aytgan gaplariga rozi bo'lgandan ko'ra urushga ketganim ma'qul. Siz xavotir olmang. Men albatta qaytaman. Qiz bola bo'lsam ham qo'rqmayman. Otam boshimizga og'ir kunlar kelishini bilgandek, meni irodali qilib tarbiyalashga harakat qilganlar. Men Rustamni topishim kerak. Hozir bu meni asosiy maqsadim. Meni to'g'ri tushunasiz deb o'ylayman. To'g'ri, bu oson bo'lmaydi. Lekin nima qilay? Boshqa yo'lim yo'q. Taqdirimga shu yozilgan shekilli. Biz birga qaytamiz. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Ammajon, mendan rozi bo'ling. Ko'rishguncha. Thank you.
Товарищ лейтенант, дорога заблокирована. Вижу, не слепой. Что стоим? Расчистить. Есть. Бойцы! Бойцы, на завал! Никонов, моторы не глушить. Есть. Старшина! Ты кто? Как тут оказалось? Шпионка? Выходи! Спускайся. Товарищ лейтенант! Шпионка! Что здесь происходит? Шпионку поймал. В грузовике сидела. Установить личность. Допросить. Есть. Груз еще раз проверь. Есть. Документы есть? Документы! Что делали в грузовике? Куда направлялись? Я на фронт. Зачем? Мужа искать. Фамилия мужа? Алимов. Рустам. Он тоже командир, как вы. Алимов, говоришь? Муж, значит? Да, муж. А документы-то настоящие? Или в Абваре выдали? Отвечай! Сосредоточиться по лесу! Старшина, возьми ее! Огонь, сидеть! Thank you.
Направо этого. Ой, а ты как тут? Ну что, доктор? Похоже, ампутация. Руку надо спасти. А если гангрена, то уже ампутация. У нее же осколок в суставе. Доктор, она прирожденный снайпер. Руку нужно спасти. Вы она чего только что сбила самолет. Чего вы кричите? Ей нужно спасти руку. В операционную, быстро. Пей, милая, пей. Это тебе поможет. Зажим. Скальпель. Пинцет. Живей, товарищ Глушко. А ты смелая дочка. Мені күтесем ма? Вады бересен, а? Хай, хай, улам, чон уланам, улан чықыс, Yara olan çıkız Vadası da turma geno Yolun çıkız Салам. Ассаламу алейкум. Уйғанышыңды күтіп кетолмай тұрма. Бұл жерге өзбек қызын алып келісті деген хабар ешім білен. Чопқылап алдыңға үйгірдім. Есім құрсын. Менің есім Рахима. 62-ші оқшы дивизия санитар инструктор старшина Рахима Қосимова мен. Мен Жәмиләмін. Сен ғақынды ешіттім. Автоколонаға болген құчымды яраланыпсы. Сені снайпер дейшті. Лекен снайперге оқшамейсен. Бұйарлерге қандай кеп қалдың? Өз құшымлан келдім бұйарге. Көңгелейлерді маған деген. Өзбекистаны қайырдан сән? Сырдария бойлардан. Мені сыва дейден. Оңыма юрдашым көргенімден жүдейім құрсам ма? Сені ватаным есі келі апты. Мені дымағым кейсі ярадар өлеке аскерлерін қонайсы өтіп қойген.
Biz tarafta o'layotgan askarlar ko'pmi? Yaralangan askarni qutqarishga ulgursang, o'zingni qanchalar baxtli his qilasan. Boshqasi esa seni kutib jon berganini ko'rsang, o'zingdan nafratlanasan. Siz hech Рустам Алимов деген. Ты что, еще здесь? Машина пришла. Наталья Петровна, ну как я могу уехать, не повидавшись с землячкой? Енді мен рұқсат. Иложын топсам көрген келемесен. Повезло Рахиме. А сколько санитарочек не вернулось с боя. Позицию для стрельбы лежа принять. Ноги. Ноги, колено. Хорошо, натренированный снайпер поражает цель с первого выстрела. И на дистанции, при которой положено учитывать боковой ветер и деривацию. В снайперской работе мелочей нет. Особое внимание оружию. Любите его больше, чем себя. Берегите, как можете, и оно вас не подведет. На переднем крае враг использует любую вашу ошибку, в том числе в уходе за оружием. Аккуратнее, Ася. На губу захотела. Кадырова! Снова нарушаете? Никак нет. Наряд вне очереди. Есть. Не задерживаться! Вперед! Быстро, быстро, быстро! Что делается, а? Что делается? Видала, подруга, как наша Людка-то капитаном вертит? Эх, театр сатиры и юмора. И это в нашем училище. Комедия. И все-таки она не смогла его простить. Ты о чем? Ты что, про Светку забыла, что ли? Это же Людка постаралась, чтобы ее отчислили из училища. Что? Не настолько же она. Эх, Джамиля, Джамиля, простая ты у нас совсем. Севги Мухаббат. А что такое Севги Мухаббат? Любовь. Любовь. Быстрее! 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 Курсант Кадырова, пригнуться! Концентрации не терять! Люда, давай винтовку, помогу! Кадырова, отставить! Быстрее! Быстрее! Совсем озверел, Громов. Десять метров на позицию, вперед! Прижимаемся к земле.
Заряжай! По мишеням огонь! Видала, каков? С него хоть статую лепи. Красавец, гад, совсем нас загонил. Отделение, подъем! Подъем! За мной в колонну подво остановить. В который раз говорю. Особенно касается курсантки Амбразон, Кадыровой и Михайловой. Двигаться, пригнувшись, чтобы не наступать на валежник. Так видней, куда ступать. И помните, в лесу после дождя звук разносится далеко. По влажной почве ступайте быстро. Ставьте ногу на всю ступню. Понятно? Так точно, товарищ капитан. Вопросы есть? Как же, товарищ капитан, имеется. Слушаю. Вот такой вопрос, товарищ капитан. Командование категорически запрещает гонять курсантов перед выпуском форсированными маршами. А вы что делаете? Это по какому такому уставу? Приготовиться к продолжению марша. Оправиться! Послушай, Михайлова, что за спектакль? Потом спасибо скажешь. Пошел ты, Суворов выскался. А вам, Кадырова, наряд вне очереди. За что, товарищ капитан? За нарушение дисциплины во время марша, ясно? Так точно. Становись! Шагом! Марш! Ассаламу алейкум. Сагилим Жамиля. А кто-нибудь узбекский язык знает? Интересно, и от кого же такое длинное письмо? А здесь написано «Сагилим». Это слово означает что-то вроде любови. Мне так Жамиля говорила. А зовут его Рустам. Сагилим Рустам. Эх, жалко, что не на русском. Эх, мне бы кто так написал. Жизни не пожалела бы. А Джамиля ее Рустам каждый месяц пишет. Ой. А чужие письма читать нехорошо. Ты знаешь об этом, Ася? Джан, ну, мы все равно на узбекском ничего не понимаем. Меня вот Фирочка попросила. Покурим, подруга? Ну, я же не курю, ты знаешь. Знаю. О, горек табачок. Да, уж непривычно. Ты привыкай. Еще пару деньков и все, на фронт. Правда? Точно, сразу после зачетных стрельб. А что твой Рустам? Часто пишет? Только честно. Если честно, нет. Совсем нет. А что то письмо, что Аська читала? Это не Рустам. Это я написала. Ты с ума сошла, Джан. Сама себе письма пишешь? С фронта! Тише, тише. Пожалуйста, Людочка, никому, никому не говори. Просто... мне так легче. Правда. Будто он рядом. Отбор!
Ладно, ни слова. Обещаю. Чего хотела? Джам, не связывать это с ней. Злая она, наша Людка-то. Еще чего? Слушай, так она тебя ревнует. Точно ревнует. Вон как капитан к тебе придирается, значит, глаз положил. А ей-то не в моготу. Столько нарядов зря не дают, подруга. Замолчи. Поняла. Спи, Чинова. Глупости говоришь. Приказ есть. Приказ, Громов. Сказано не утомлять личный состав школы форсированными маршами. Значит, не утомлять. Девчонкам через 2 дня на фронт, а ты их гоняешь. Но ведь боевая подготовка требует. На фронте еще не такие нагрузки будут. Как там Суворов говорил? Тяжело в учении, легко в бою. Опять 25. Я тебе про одно, а ты про свое. Ну что мне с тобой делать? Да-да, заходите. Товарищ начальник училища, курсант Кадырова по вашему приказанию прибыла. Ладно, ладно, проходите, садитесь. Ваша бдительность, товарищ Кадырова, да-да, заслуживает благодарности командования. Спасибо вам, что вы указали на факт безответственного невыполнения приказа со стороны вашего непосредственного начальника, капитана Громова. И потом очень правильно изложили в вашем рапорте: изматывание сил курсантов бессмысленными маршами только ухудшает боеспособность личного состава. Очень правильно. Чуете, чем пахнет, капитан Громов? Но я ничего не писала. Как не писали? Вот рапорт, вот ваша подпись, Джамиля Кадырова. Это не мой почерк. Как это не ваш почерк? Это что, получается, что невыполнения приказа не было? Было. Я сознательно пошел на это, потому что ему уже завтра на фронт. Капитан Громов, завтра вы выбываете в распоряжение части по предписанию для выполнения боевой задачи по требованию. Все документы здесь. Идите. Есть отбыть для выполнения боевой задачи. А вы останетесь. Сядьте. Жаловаться на своего командира – последнее дело. Я не жаловалась. И рапорт не писали. Это я услышал. Так точно, товарищ полковник. Пиши. Что? Рапорт. Мол, по состоянию здоровья прошу отчислить меня от дальнейшего прохождения воинской службы. Пишите, а я подпишу.
Я добровольно пошла на фронт, товарищ полковник. Мой муж на фронте. Я тоже хочу воевать. Как смогу, буду бить врага. Немного у вас таких решительных женщин в Узбекистане, товарищ Кадырова, желающих бить врага? Много. Но если все уйдут воевать, кто будет поставлять на фронт фрукты, хлопок, хлеб? Там тоже тяжело. Там тоже фронт, товарищ полковник. Но я хочу бить врага рядом с моим мужем, если вы отчислите меня. Я все равно буду сражаться. Хорошо. Я поддержу ваше решение о переводе вас на фронт. Так, совсем забыл. У меня же к вам письмо. Вы свободны. Есть. Джоном, кызым Джамиля. Салам, мама сан. Сенден хат органымдан бер узымда йохурсам ман. Жуда хаватыр дейдам. Джамиля. Сенге кандай айтышнеем білмейп ман. Бу хабарны кабул кылыш кыйын. Лекин айтышым керек. Рустамдан коргат кепті. Джамиля, джоным кызым. Кышлакка кайт. Урыш кызларын ишим аскы ахыр. Мені ойлесен кайт кызым. Сені жүдейм сағын кемін. Йоқ, ұшамайман. Утрик, Рустам, Утрик. Мен бары бір сізді топаман. Топаман. Это что, подкрепление? Мне же мужики нужны. У меня убитыми и ранеными до 40%. Это какой-то детский сад. Как мне воевать, капитан? Я спрашиваю, как мне воевать? Как держать линию обороны? Товарищ полковник, поставьте боевую задачу, а там посмотрим, кто чего стоит. Вы нас в деле не видели. Вот именно не видел. Значит так, красавицы, в окопах ходить согнувшись. Разговаривать в полголоса. Ради интереса из окопа не выглядывать. Старшим по званию честь не отдавать. Слышали, товарищ капитан, теперь будем игнорировать вас на законных основаниях. Михайлова. С утра все облегчились. Ну и вопросики у вас, товарищ комбат. Я знаю, о чем я спрашиваю, товарищ боец. Про окопную болезнь, небось, не слышали? Так вот, во время первого боя даже самые здоровые мужики от страха обсираются. Под ноги, смотрите. Все, выдвигаемся. Головы нагнули. Что это за крики? Контратаку ходили. Раненые кричат на нейтральной полосе. А почему вы мне поможете?
сама поди, забери. Снайпер, падла, голову не дают поднять. Снайпер здесь. У меня еще с утра прямо в окопе два бойца полегло. Пули откуда пришли? А я откуда знаю? Ладно, разберемся. Ага, разберемся? А как мне взвод в атаку поднимать? Да погодите, Ник, нас захерачим мы этого снайпера. Ты лучше посмотри, какое я тебе подкрепление привел. Подкрепление! Бабы! Издеваетесь! Бабы? Нервный парень. Но командир воевой. Ваша задача не пропустить немцев на первую линию нашей обороны. И еще запомните, немцы в плен снайперов не берут. Командуй. Отделение, слушай боевой приказ. Дочки, эх, доченьки, да откуда вас пригнали таких? От мамы с папой. Да проходи, старшина. А ты меня не торопи. Может, я поговорить перед боем? Да перед смертью с девушкой хочу. Ну, а что вы тут делаете? Ждем. А чего ждете? Боевого крещения, товарищ старшина. Во как. Да. Вам бы рожать, а вы убивать. Эх, война проклятая. Все перепутала. Ой. Санитарка раненого несет. Это же наша санитарка. Ну ты даешь. Жива. Она за сутки больше 20 наших солдат спасла. Рахима? Рахима! Рахима. Рахима, мен айтан епсімі. Госпитальдегі Джамиля ман. Ақыр фронты шекіріпсан деп. Бұй ерді ұзақ нозы. Құш керіпсан дей ол мейма. Енді арқыға ел ең. Офицеры! Унтер-офицеры! Огонь по смотровым щелям бронетехники! Ясно? Да, точно! Nicht stehen bleiben!
взводом! Огонь! Вот так держать, держать оборону. Nicht stehen bleiben! Я паниковал. Снайперы знают свое дело. Товарищ полковник, ну дайте хотя бы пару залпов по лесу. Они же там резервы накапливают. Снарядами мы не богаты, комбат. Так что держись, пока можешь. Товарищ полковник, а если все-таки пойдут танки? Когда пойдут, тогда я поддержу. А пока... Ah!
Фира, стой! Фира! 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 Не стреляйте! Что ты смотришь? По предательнице Родины огонь! Как ты его возьмешь, комбат? Не мое дело! Но вы понимаете, что гибель начальника артиллерии дивизии – это на вашей совести! И я не уверен, что это была случайность! Что скажешь, снайпер? Да что он тебе может сказать? Привел на фронт черт знает кого! И у него зафиксирован факт измены Родине! Переход на сторону врага! Попытка была пресечена, товарищ майор. Спасибо за подарочек, капитан! Твою мать! Товарищ майор, немецкий снайпер будет уничтожен, так и доложите начдиву. Громов! Слово коммуниста! Так точно. Ну-ну, посмотрим. Будешь? Это цесобийство на Зырьянах. Ты уж постарайся, капитан, иначе он жизни нам с тобой не даст. И девчонок из своих возьми понадежнее. И нервами покрепче. А вдруг она все еще жива? Она там? Ты видела? Поешь лучше. Фиру уже не вернешь. Как он мог? Зачем стрелял? Подло. В спину. Да ты ешь. Да не могу я, не могу. Она там, а мы тут. Ну как так? Да я тебе сказала. Прекрати. Вы понимаете, куда попали? Это фронт. А на фронте все понятно. Сегодня жив, а завтра... Капитан не мог иначе. Фира враг. А врага уничтожают.
кучит партия. Ясно? Стой, ты куда? Если на ее месте была бы ты, я также пошла бы за тобой. За шума драки, нет? У вас тут избичка была. А где она? Фира. Там. Ах, было бы. Прислали помощниц. На тот свет захотели. Держи. Люда, ты цела? Ты его видела? Не успела. Сейчас увидишь. Береги их, Люда. Сейчас. Оставила тебя. Люда, сейчас потерпи. Прости. Люда, потерпи. Потерпи, Люда. Куда ты останешься? Не можешь ты без приключений, да? Тащи ее отсюда. Тащи, прикрой. Приказал открыть огонь! Санитары! Где санитары? Быстрее! Люда! Люда!
Да как же так? Кто я спрашиваю? Ты это... Будь проклята! Капитан! Капитан! Отставить! Отставить! Сволочи! Ненавижу! Как я вас всех ненавижу! Kimga kerak ekan o'zi bu urush? Kim bundan manfaatdor? Shuncha o'lim, qon, vayrona. Nahotki hayotning boshqa mazmuni qolmadi. Nafratlanaman. Urushni boshlaganlardan nafratlanaman. Bu jangda har bir jangchining o'z maqsadi va qasosi bor. Men ham tomirimda oqqan otam qoni haqqi aytamanki, siz buzg'unchilarga shafqat bo'lmaydi. Hammasi uchun o'ch olaman, qasos olaman. Yetim qolgan bolalarning ko'z yoshi uchun, erlaridan ayrilgan kelinlar uchun, farzandini yo'qotib yig'lagan onalar uchun, barchasi uchun qasos olaman. Qiroldosh do'stlarim uchun, turmush ko'rmay fashistning o'qidan o'lgan qizlar uchun, Fira uchun, Luda uchun, hammalari uchun qasos olaman. Давайте я сам. Земи. Ты че, сука? Ты че, убью тебя? Давай, все будет гуд. Сдурела. Опусти винтовку. Сюда пистолет. Хайван. Быстро. Кадырова, а что такое Хайвон? Скотина. Ну да. По данным разведки,
тылу у немцев большая суета. Наверняка ждут высокое начальство. Неужто самого Гитлера? Тебе бы все шуточки, Никонов. Здесь дело серьезное. Ну так и мы люди серьезные. Вон сержант Кадырова уже больше 80 фашистов на тот свет отправила. Где-то здесь у них штаб. Зафиксирован подъезд легких бронемашин. Позицию снайперов лучше занять вот здесь. Разрешите, товарищ полковник. Пожалуйста, товарищ сержант. Деревня у озера хорошо просматривается с этой точки. Можно занять позицию тут и блокировать проход в деревню. Видал как? Ну, я с самого начала знал, что у нее особый дар. Да, удивило ты нас тогда. Товарищ полковник, еще раз спасибо за то, что спасли мне жизнь. Еще кто кого спас. Значит так, за последние месяцы у вас большой боевой опыт. Действуйте. Есть. Есть. По обстановке, Никонов. Так точно. Джамиля, на пару слов. Ты просила узнать о своем муже. Я получил информацию. На том участке фронта, где он воевал, немец прорвал оборону. Из этого боя не вышел никто. А значит, погиб он. Разрешите идти. Береги себя. Джамиля. Задание опасное. Прошу, будьте предельно осторожны. Так точно, товарищ капитан. Кадырова, у вас тоже есть болото? Нет, товарищ капитан. Товарищ капитан, а вы что, географию не изучали? Центральная Азия состоит из степей. Не совсем так. У нас тоже есть красивые места. Климат тоже умеренный. Поэтому наши фрукты такие сладкие. Особенно дыня. А как будет дыня по-узбекски? Кавун. Как? Кавун. Кавун. А любовь? Сергей. Ты откуда знаешь? Джамиля сказала. А свадьба как будет? Товарищ капитан, а говорите вы уже все предложения сразу. Так отставить разговорчик. Есть. Я, может, узбекский хочу выучить. Мало ли пригодится. Так точно, товарищ капитан. Теперь он, видимо, вам точно пригодится. Отставить кулик. Есть. Слушаю, товарищ капитан. Значит так. Найдете удобное место для наблюдения за деревней. Наблюдайте по очереди. Не стрелять. Ждем генерала. Первая пуля должна быть его. Все ясно? Есть. Как стемнеет, мы заблокируем коридор. Сорокин, со мной.
офицер. Одной пули его? Нет. Не тот, кого мы ждем. Жди, рано. Гады. Кофе с булочками кушают. Фу. А если они вообще не придут? Придут. Забыла, что нам полковник Новгородов говорил? Снайпер не только тот, кто меткий, но и тот, кто терпеливый. Есть два оружия. Винтовка и выдержка. Соскучилась по дому? Не знаю. Да. А я вот после войны домой приеду. Сапожки новые. Шинелька с иголочки, медалька на груди сверкает. Все парни мои. Замуж выйду. Наши ярославские парни боевых девчонок любят. А Никонов уже 2 недели узбекские учит. Как только узбека встретит, сразу слова записывает. Нравишься ты ему. Я бы на твоем месте. Все поняла, молчу. Но жизнь же продолжается. Надо же как-то... Тихо. Готовься. Твои передние солдаты. Огонь. На счет 2. 1, 2. Thank you.
Кирова, Кулик, двигайтесь дальше. Мы Сорокин у вас прикроем. Товарищ капитан, я тоже с вами. Отставить! Выполнять приказ! Товарищ капитан! Семья! Бегом! Так точно. Ася, ты беги! Я их прикрою! Вот как ты приказы понимаешь! Как тараканы. Суки. Товарищ капитан, они все ближе и ближе. Может, ты действительно мой ангел-хранитель? Отходим. Отходим! Нет! Нет! Нет, товарищ капитан! Юра! Юра! Уходим! Юра! Юра! Отходим! Нет! Нет! Отходим! Юра! Тихо.
все? Так точно, товарищ полковник. Не ждал. А как же школа? Кто будет снайперов готовить? Готовят. Еще героев не хуже вас подготовят. Это мое место сейчас здесь. Мы должны с тыла помочь наступлению. Немец уже встревожился, перебросил сюда дополнительные силы. Бей. Я должна вернуться. Ничего ты не должна. Враг перебросил к линии фронта все свои танки. Готовится серьезное наступление. Я должна вернуться и забрать там. Я должна отомстить за Асю, за... Отомстишь. За всех отомстишь. А пока твоя задача, дочка, выжить. Держи. Уходим! Быстрее, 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 шевелимся. Помоги, помоги! Удачной охотой, красавица. Полегчало? А как же Иван Михайлович? Прибавится вам работа. Джамиля. Джамиля, командиру. Иду. Дирлевангер. В штабе я читал рапорт из соседних отрядов о его зверствах. Он садист. У него три отряда преступников и уголовников. Он там собрал всякую шваль. Они заходят мирно в деревню, потом забирают продовольствие, скот. А когда уходят, в деревне остаются одни головешки и изуродованные тела жителей. На его совести сотни деревень и десятки тысяч людей. Оскар Дирлевангер. Особый батальон СС. Его нельзя упустить. По возможности взять в плен или в крайнем случае уничтожить. Я лично буду докладывать в штаб о начале операции. Это что, вот так вот, без подготовки? А что ж вы хотели? Чтоб враг ушел опять от нас? Я не для этого послан партизанским движением, чтобы прохлаждаться у вас в лесу. План такой. Налажим связь с подпольем через нашего человека. И при первой же возможности атакуем комендатуру и уничтожаем врага. Моему человеку нужен хороший боец. Лучше всего из добровольцев. Задание опасное. Все слышали, товарищи? Кто пойдет? Кто пойдет? Разрешите мне, товарищ полковник. Наш снайпер Джамиля Кадырова. Очень хорошо, Кадырова. Вот и пойдете с нашим товарищем в логово врага. Он в случае чего и прикроет. Да, товарищ капитан? Или у вас есть какие-то сомнения, товарищ Громов? Никак нет. Готов выполнить боевое задание.
А вы, товарищ Кадырова, готовы выполнить задание? Так точно. Очень хорошо. Наладите связь с подпольщиками и их человеком в охране. На подполье выйти через старосту. Он наш связной. Спросите про комнату, он все поймет. Ну, а дальше... Дальше действуйте по обстановке. О начале операции доложите в штаб. Отряд вас поддержит. Все, готовьтесь. Кажется, это здесь. Идем. Добрый. Чем могу допомочь? Кажется, что у вас тут можно спыниться. Покои там на снять. Есть, есть один покой. Проходите, коли ласка. Ешьте на здоровье. Я зараз. Будешь? Нет, и вам не советую. Староста странно себя ведет. Руки дрожат. И ушел куда-то в спешке. Может, уйдем, пока не поздно? Из-за меня, Дагонервна? Не доверяю своему бывшему командиру? Всю дорогу молчала. Немцы! Связной. Точно связной. А эти двое не местные. Партизаны. Ха, я был прав. Не просто так они к нему в гости захаживали. Гуд. Хорошо. Вам повезло, Хир Камич. Все было бы очень печально, если бы мои парни
не захватил бандиты. Поэтому кузнят только вы. Чтобы все видели, что будет с каждым, кто помогал бандиты. Давай. Работай. Шлей, шлей. Бывайте, люди добрые. Хай бережи вас Бог. Da ins Lager. Da klären wir alles ab. Nie jedę. Da pomożycie. Конечно, не ваш. Вы просто подобрали их по дороге. Откуда и зачем к нам пожаловать? Молчат. Хорошо. Но мы умеем заставить говорить любовь. Вы мне расскажете все. Где ваш отряд? Сколько в нем бандиты? Явки, пароли. Руши! Эльза. Задание. Говори, какое у вас задание? Продолжим. Дальше будет весело.
Начнем. Правый глаз. Ты не боишься темноты? Говори, и будешь жить. Семен улем блям курт махчмасан. Хаятом да умбна мухим рахнар салар бар. Что ты говоришь? Сен это лиги тарчима кысымам чун мейсан. Чунки селлар хайфуан салар хайфуан. Зии сазиатиш. Спрашивай. Ким сан? Кайрдан сан? Сулары ташып оқан дарьялардан. На какой язык она говорит? На узбекском. Что она говорит? Она не в себе. Объясните ей понятно, чтобы она сотрудничала с нами. И пусть говорит по-русски. Сен хаммасын айтып беришин керек буларге. Булар билан хамкорлик кылышин керек. Болмасам. Нима болмасам? Громовке окшап өлтүрүп барышадымы? Aklin yig'ol. Men qo'rqmayman. Mana bu hayvoningdan ham, mana bu qanjig'ingdan ham, sendagi sotqindan ham qo'rqmayman. Seni deb. Она отказывается? Говорит, что ничего не знает. Бредит. Здесь них базих. Я знаю, что с тобой сделают. Думаешь, ты сильный. Привязал мне руки и строишь из себя Бога. На самом деле, ты никто, трус. Ты и вся твоя гнилая свора. А подохнешь ты, мразь, захлебываясь своей грязной крови. Мы поступим по-другому. Я сдам тебя майн солдатам. Они сломат твою гордость. Wir müssen das Lager verlassen. Gut, gut. Nicht schießen. Gib den Befehl. Kommando, hast du Baschkus, die Suchschorte? Lass die frei. Ja. Nicht schießen. Nicht schießen! Nicht schießen! Hör auf! Ja, ja.
Чао! Ja, so ist die Lage. Was sollen wir jetzt tun? Ja, zu Befehl. Не гибу форма, да, сэс. Ахара. Сэдэн кора хат кигэнды. Бу марказны топширық еды. Топширық дейн? Ха. Разведка мәктәбіді оқыдым. Кейін менге дерлі вангерні қолге алыш вазифасы қойылды. Ихтият бұл. Бұ адам мәз. Вахши хайвандан баттар. Мен ұндан қорқмейман. Білі мән. Сен хақиында газетеді оқыдым. Фронт үлдізі. Снайпер. Өліп кетші мүмкін еді. Немаге келдің фронтке? Сізі деп. Құллас, бұй ердан құтыл өлшіміз білен үйге қайтысан. Фақат сіз білен. Қайсарлық қымы? Фақат сіз білен. Жәмейлі, түшін бұй ер қафли. Сені ең қатшын ұстамаймен. Құллас, біз белгіленген жөйге жет өлсек, үй ерді біздің Новгородов нәтерді құтыл өлді. Жүді өз қолды. Ихтият бол, куып келші епті. Лус, шнелі, фадо! Лус, фойер! Ви мүссен сі кріген, ум єден прайс! Фойер! Лус, вайтер! Fahr schneller, fahr schneller! Jamila! Jamila! Heidi, dieser Rock! Genossen! Jamila! Boschi, ne Kotarma, mir ist hier ne Buyerda, ob Chiquita, mein Johnem! Um jeden Preis! Слышь? Готовились к бою? Приготовились. Вот они. Машину отсекаем. Остальных в расход. Hände hoch! Schneller! Бойцы, я свой. Она ранена. Ей нужно помочь. Опустите оружие! Что с ней? Задание выполнено, товарищ полковник. Держись, Кадыр. Немцы! Помогай. Боя! Немцы знатат, ты просто ноги. Сабыр қыл өскені. Жәмилі. Жәмилі! Thank you.
Бір нәрсе сұрайман. Фақат оғырсын айтын. Әлдемей. Неманы білмашсан? Яқшы көресіз ма? Ростанам мені сейвасыз ма? Кентәккіне. Мен сені ұмырбат яқшы көремен. Нема болыштан қатты и назар сені қар дайым сейвамен. Ұмырымыз ақыры кече бірге боламыз ма? Әлбәтті.